уже просыпайся. Я тут уже все украсила. Эй, эй. Люди такие противные. Ну ты проснулся. О, это глаза. Нет, нет, не кричи, не кричи, не кричи. Да, да, все правильно, ты ложился спать. Да,
общем, почитай мифологию, если тебе интересно. Ну да, еще другие меня можно назвать русалкой. Просто все же правильное название это сирена. Да, и мне она больше нравится. А у вас русалка это более не страшная сирена. Что? Это что? Ну, зябр. Ну так, часть зябр, которая остается. Да, когда я выхожу на сушу. Ну прости, что они мне выглядят привлекательно. Я тебе же тут не разрисованная кукла, чтобы выглядеть привлекательно. А вообще я хотела тебе помочь. Я знаю, что у тебя бессонница. А я вообще практикую это зельеварство. Да, да, у меня просто идет тяжко ведьма. Ага, вот. И да и вообще сирена, в принципе, ну, умеет варить некоторые зелья, только немного странные. Но я владею и обычным ведьминским зельеварением. Я, правда, бывает иногда помехи там, типа, понимаешь, вместо рыбы получается какая-нибудь жаба. Но это такое, это ты не задумывайся, это тебе сейчас не надо нагружать мозг. Вообще, на самом деле, для этого я сюда и пришла, чтобы попрактиковаться. Потому что на сиренах практиковаться нельзя, на них чары не действуют. Так, я знаю, что у тебя бессонница. Ну, конечно, я знаю про тебя, и что просто так к тебе пришла. Глупый. Да, я следила за тобой несколько дней перед тем, как я еще не могла прийти тебе во сне. Ага. Я видела, как тебе очень сложно засыпать, поэтому решила, что ты идеальный кандидат для зелья по укреплению сна, да и вообще укреплению здоровья. Так, у меня есть с собой, ну вернее у меня тут есть тубка вот такая, красивая, правда. Мне ее подарила моя тетушка. Да, она из настоящего мрамора. Правда, круто. Но она немножко зеленая, потому что я уже много чего в ней делала. А вообще она красивая. Так, будем тут перемешивать. Это будет не зелье, а больше как порошок. Да, консистенция более твердая. Но ты не переживай. Так, для начала тебе надо добавить немного спокойствия, потому что весь твой неспокойный сон связан с твоим шаткой, твоей нервной системой, да, поэтому мы сейчас добавим. Так, сейчас там добавлю, тетушка говорила, она меня учила, подожди. Вспомнила, вот Женя у меня. Так. Она говорила, что для спокойствия надо добавлять змеек. Да, такие красивые, правда. Я их недавно отлавливала, только я не помню сколько. Ты
понимает, что сирена не должна заниматься такими вещами. А чем мне еще заниматься? Смотри, как красиво. Да, это кожа, это Егорик. Нет, какие люди или феи? Это гномы. Я не скажу тебе, шутила я или нет. Так, только один вопрос. Я же тут его специально запечатала. А как же мне теперь его открыть? Эх, непредусмотрительная я. Мне надо буквально пару капелек. Парочку. Ну что, этого нам будет хватит? А ты что думал, сколько я сюда воды положу? Пол-океана. Тетушка говорит, что чем меньше, тем лучше. Да и не надо, если это неудачное зелье, увеличивать. Да-да-да, ты понял. Так, ну что, мы подходим
читать заклинания, чтобы оно точно сработало. Все равно некоторые магии именно самой сирены должна присутствовать. Хотя там и так есть маленькая частичка меня. Да. Вот это слизь. Сябр. Такой странный. Я стараюсь для твоего здоровья, а ты так это ценишь. Но не хочешь, не пей. Я оставлю это человеку, которому действительно будет в этом нуждаться, раз ты нет. То уходи. Ну хорошо, ну чтобы это было в последний раз. Давай я перенесу это на твою сторону. Закрой глаза. Смотри на тумбочку. Получилось, получилось. Представляешь, получилось. Я в себя, конечно, верила. Просто я такого еще никогда не делала. Да, кстати, я забыла сказать. Ты мой первый человек. Ура! Заберем. Вот Таненьки пишут. У меня тетя Вельма, она все поправит, если что. Я тебе точно обещаю. До Хэллоуина еще куча времени. Тем более в сам Хэллоуин серия уже подействует. И я буду знать, что с тобой происходит. Ой, ну не хмурься ты так. Боже, ты такой хороший. Такой красивый человек. Ну, по меркам людским, не по меркам сирен. По меркам сирен, конечно, ты очень страшненький. Но так ты очень красивый на самом деле. Мне ты нравишься. Так. Эй, эй, эй. Не засыпай, не засыпай. Тогда связь начинает перерываться. И я начинаю тормозить. Подожди